Всем привет! В этом видео я вам расскажу про новую походную печь-камин. Она имеет небольшие размеры, и поэтому ее можно брать с собой на природу, для того, чтобы можно было, например, обогреть палатку. То есть, и эта печь разработана лично мной, разработана по принципу колпаковой печи, для того, чтобы получить максимальный КПД. Так что в магазине такую печь вы не купите. Если есть желание, делайте сами по моему видео и размеры, которые я вам скажу. Значит, каким образом эта печка работает и почему она будет максимально эффективной. Во-первых, радиатор расположен по всему контуру этой печи. Воздух, находящийся именно между пластинами, будет циркулировать, поднимаясь снизу вверх. Чем больше площадь радиаторов, тем быстрее нагревается объем, в котором находится эта печь. Также здесь расположены некоторые отверстия и заслонки. Поддувало находится в самой двери. Планка должна иметь достаточно жесткое крепление для того, чтобы она не падала вниз, ну, естественно, не закрывалась под действием температуры. Также основная дверца, крепление это на ваше усмотрение. Классник вот такого типа. Для того, чтобы было намного легче ее эксплуатировать и не нужно было эту печку выносить, например, из палатки, для того, чтобы почистить, под колосником находится ящик для золы, который, естественно, в него будет падать. Огонь будет выходить вот в эти два отверстия, направо и налево. С этих отверстий огонь будет опускаться вниз, вот эту камеру боковую. Вот эта планка и вот это, соответственно, не будут давать огню проходить слишком высоко, а будут принудительно опускать его чуть ниже, для того, чтобы вся камера и, соответственно, стена сплошная, которая здесь находится, чтобы нагревалась полностью. Так далее, огонь будет проходить горизонтально, естественно, будет уходить вот сюда, вот в этот проход, будет подниматься здесь и попадать в основную камеру, в сам колпак. Естественно, здесь огонь вот из этого отверстия и вот из этого отверстия будет соединяться в один поток и уходить в трубу. Я убрал эту стенку для того, чтобы было видно внутреннюю конструкцию. Так, значит, зачем я вывел трубу сюда внутрь, если ее можно было вообще здесь не делать? Можно было просто сделать вот это отверстие, на которое ставится обычная труба. Если бы вот здесь не было этой трубы, то вся имеющаяся в этой камере нагретая смесь просто затягивала бы в это отверстие и вылетала, как обычно, в трубу. При такой конструкции огонь будет уходить в дно. Он будет оставлять в этой камере достаточно нагретой смеси для того, чтобы эта камера аккумулировала тепло через радиатор и нагревала комнату. В этой конструкции практически продумано все зазоры, все расстояния. Вот эта труба, как видно, она не доходит до самого низа. Здесь остается пространство. Также между вот этими направляющими и трубой тоже есть пространство. Также между задней стенкой и трубой тоже есть пространство. Эти планки при наличии сплошной стены, которой сейчас не видно, играют роль небольшого колпака. Когда огонь будет проходить здесь, также он часть смеси будет оставлять вот в этом месте. Практически вся стена левая и боковая правая, также вся вот эта верхняя камера будут отдавать тепло на радиатор. Эта печь-камин при своих размерах будет очень эффективной. В лицевой части находится 5 технических отверстий. Вот эти вот два, правое и левое, и вот это верхнее, предназначены для чистки данной печи. Открываете заслонку и вот здесь вот чистите пепел, все, что не нужно. То же самое с большой заслонкой. Поднимаете и чистите все вот это вот пространство. Также можно просто ее, не знаю, наклонить и вытряхнуть из нее это все. Так, для чего предназначены вот эти два круглых отверстия? Этот лепесточек закрывает отверстие диаметром 2 см. То есть они играют роль дополнительного источника кислорода для дожига самих газов и увеличения температуры горящей смеси.
Радиатор, как я уже говорил, является сплошным и находится по периметру печки. Полностью правая сторона, полностью вверх и полностью левая сторона. Радиатор сквозной. Снизу воздух заходит, нагревается, здесь выходит. Пластины радиатора находятся достаточно близко друг к другу, так что можно свободно, например, сушить одежду, обувь, перчатки, шапки. В верхней части врезана заслонка в саму трубу. Заслонка перекрывает выходное отверстие трубы только наполовину. Для того, чтобы вы случайно не закрыли трубу полностью и просто чтобы печка у вас не потухла. Очень важно, чтобы заслонка находилась уже на выходе смеси из печи. Потому что если вы будете просто прикрывать поддувало, огонь, естественно, уменьшится, но при этом у вас вся нагретая смесь потихоньку уйдет в трубу. А если вы поддувало не будете трогать, а просто чуть-чуть прикроете трубу вот этой заслонкой, у вас сохранится вся накопленная энергия в этой печи. Она не сможет так быстро уходить из трубы при закрытой заслонке. На ваше усмотрение, тот, кто решит конструировать эту печку, заслонку делайте, как вам удобно. Я вас прошу оставить основной принцип действия этой печки. Из камеры сгорания поток будет расходиться на две стороны, направо и налево. Будет уходить в боковую камеру, проходить горизонтально, потом подниматься вот в это отверстие, которое ведет в основную камеру. Поток справа и слева будет соединяться и уходить в трубу. При этом они будут оставлять нагретую смесь вот в этом месте, вот здесь и, естественно, в основной камере. Сейчас я вам дам размеры этой печи. Высота ножек равна 6 сантиметров. Высота самой печи вместе с радиатором 31 сантиметр. Ширина печи вместе с боковыми радиаторами 24 сантиметра. Длина печи 30 сантиметров. Ширина камеры сгорания 12 сантиметров. Высота 17 сантиметров. Ширина боковой камеры 3 сантиметра. Ширина радиатора тоже 3 сантиметра. Естественно, камера боковая имеет высоту также 17 сантиметров. Высота основной нагревающей камеры 11 сантиметров. Ширина, естественно, вместе с боковыми камерами будет равна 18 сантиметров. Проем под загрузку дров 10 сантиметров на 12 сантиметров. Ширина дверцы 11 сантиметров, а высота 13. Отверстие под чистку определяйте сами, какие вы будете делать. Вы, может, будете делать по-другому. Ширина и высота вот этого отверстия под чистку верхней камеры 6 сантиметров на 4 или на 5. Значит, радиатор имеет ширину 3 сантиметра, а высоту 31 сантиметр. Это с учетом того, что в верхней части тоже будет находиться радиатор. Колосник имеет прорезы вот такого типа, то есть я решил, что так будет намного эффективней поступать кислород под дрова. Зазоры боковые слева и справа сантиметр, для того, чтобы было легче чистить. Высота ящика под золу равна 3 сантиметра. Естественно, ширина 12 на всю камеру. Размеры отверстий для прохода пламени 3 сантиметра. То есть здесь 3 сантиметра, 3 сантиметра. Естественно, здесь тоже 3 сантиметра. Здесь 3 сантиметра. Длина этого отверстия 8 сантиметров. Длина этого отверстия тоже 8 сантиметров. Высота заслонок 4 сантиметра. Здесь 4 сантиметра, а здесь 5. Да, 5. Диаметр трубы 7 сантиметров. Почему труба именно такого диаметра? Просто я примерно посчитал объем горячей смеси. Диаметр отверстия подходит практически идеально. Ну, а здесь уже смотрите сами. Высота радиаторов в этих местах 3 сантиметра и расстояние между 2,5 сантиметра. Это примерно
Вроде все рассказал. Если что-то непонятно, пишите на почту. То есть в описании канала будет моя почта. Если нужны будут какие-то размеры или вам что-то будет непонятно, спрашивайте. Я считаю, что эта конструкция очень достойная, и она гораздо лучше тех, что продаются в магазине. Если, например, подумать, что все основные детали, части этой печки будут сделаны из листового металла толщиной примерно миллиметр, то я вам рекомендую верхнюю часть печки делать толщиной 3 миллиметра. Верхнюю часть камеры сгорания я вам рекомендую сделать хотя бы 2 миллиметра, а лучше тоже 3. Возможно сделать колосник из пластины металлической толщиной 5 миллиметров и больше, при возможности. Вот такая печка получилась. По мне, так это практически идеальный вариант. Единственное только, что на ней не получится нагреть воду, потому что посуда будет стоять только на радиаторе, а не на поверхности самой печи. Ну, если вы постоянно греете чай на печи, то можете просто не делать радиатор вот в этом месте, для того, чтобы можно было поставить посуду. Ну, в принципе, и все. Все, всем пока.